Почему произошло то, что произошло? Почему Россия, напав на Украину, кидает ракеты, танками убивает наших людей? Сегодня детей поубивали а Зачем? Я сильный ты слабый. и слабый. Я что буду ты... с тобой делать то, что я захочу. Вопрос есть? За три месяца товарищ Сталин и компания прошли от Советского Союза до Берлина. А вы за три года ничего не можете сделать с нищей бандеровской Украины? Это не вопрос сильного-слабого. То просто в том, что вы кидаете людей на мясо, чтобы, чтобы взять за два месяца очередной населенный пункт. Ты да. не знаешь, что такое ковровые бомбардировки? Ну, ты откурсишь, что это Да, то, что было в Авдеевке и в Бахмуте, да, слышал. Глядя, да, смотри, города вообще нет. Киев целый был, Минск был целый, немцы так не разрушали наши города, как вы разрушили Авдеевку и Бахмут. Немцы не разрушали наши города. Как вы разрушили Маринку. Вы ж, блядь, не умеете воевать. Вы ж по праву сильного пришли, все, сука, поломали. Ой, я сильный, пиздец. Вы не сильный, вы лохи обычные, Вы страна лох.